Принимаю! Паша, заснула? Давайте лятину. А ты, Антон, все мух считаешь? Замучились очень. Экзамен-то все учат. Во-первых, экзамен-то не учат, а сдают. И пора бы говорить по-человечески. Какие человеки, подумай. Ой, Степан, не балуй. Это была весна, 16-я в моей жизни. Но для меня это была первая весна, прежние все смешались. Я только что прочитал первую любовь Тургенева. И ходил, как оглушенный, словно искал чего-то. Лучезарная Зинаида была со мной. Выступала из прошлого сладкой грезой. «Милая!» — призывала я в мечтах кого-то. Паша, кто поставил ко мне подснежники? Ну что пристали? Сами прибежали. Недавно она принесла мне блинчиков. Сегодня подснежники. Что, если мы влюбимся? Что тогда? Сирота. Были случаи, что и бедная девушка выходила замуж. Даже за князя. Так и я возьму и женюсь на Паше. Хлеб да соль молодым. Дай-ка поцелуем по-родственному. Костюшка, понятно, не может соответствовать. А молодую-то бросил? Какая сопляку досталась? Невеста слаще петушка. Проходи. Знаешь, Женька, только ради бога никому. Я начинаю чувствовать, что такое полюбить женщину. Да, у меня есть любимое существо, которое меня любит. Страстно. Уж не Пашка ли твое любимое существо? Богиня с тряпкой. Купи подсолнышко. Тебе одни только гадости. Пусть она не совсем образованная. Вот, настоящая бельфам. А с горничными не считается. Там они сидели, обнимались сизыми крылами, любовались. Мика! Микочка! Да где же она? Молодой человек! Молодой человек! Снимите оттуда Мику! Ах, какой же вы прав! Молодой человек! Я здесь! А вон, видите кошечку у вас над головой? Где? Да вон же она, вон! Иди сюда! Осторожней!
Давай! Как я вам благодарна. Нам мешает забор, а то я бы вас расцеловала. Стала. Самое ей пора. Паш, хочешь под солнышко? Попалась птичка на семечко. Ты демон страшный. Я бы на вашем месте давно сыграл. А то другому кому подастся. А ну не балуй. Орешкам захотелось сладенький мостик. Задушишь. Я знал, что в пастуховом доме грех. Что? Пастух сына бьет, а сам со снохой живет. Убил у сына. И грех у них теперь. Кто смотрит на женщину с вожделением, уже прелюбодействует в сердце своем. Но для чего же тогда красивые женщины? Мне уже скоро 16. Почему же грешно? Паша ведь не лукавит и не соблазняет меня. Она принесла подснежники. Просто мне с ней приятно. Помоги, не осуди меня, Господи. Я хочу любить чисто, только немного ласки. Ну, говорила же, не трепать парадные фартуки, когда нет гостей. Сама стираю. Ты мне не перечь. Мальчишки все в голове. Знаю, что мальчишки. Шарманка! Шарманка! Шарманка во дворе. Пустите, пустите, я тоже хочу посмотреть. Это сердце мчится вдаль. Может, что про меня насказано? Ну, свою заведи и тискай. Была своя, да вся вышла. Господа, я ужасно люблю шарманку. Это так приятно на свежем воздухе. Кого-то нет, кого-то жаль. Богиня? Ты сердце молнией пронзила. Твой образ, как небес цветок. Цветок, цветок. Меня ты взглядом поразила. О, урони хоть лепесток. Можно? Ой, и все-то вы пишете, все-то учите, мучите. Ужасно трудно. Экзамены. Хоть бы вы меня грамоте научили, по-человечески. Тонечка, прочитайте, что мне вышло. Только скорее, а то мне на стол накрывать надо. Вам шибко покровительствует счастливая планида Венера. Вы скоро получите желаемое от любимой вам особы. Паша, а кто это особа? А я почем знаю? Никого я не любила, никому я не ходила, только к милому хожу, а к какому не скажу.
Паша, постой, куда ты? К гадалке хочу сходить, про счастье свое узнать. Любит или нет? Да кто любит? Милый. О, незабудковые глазки, во столько, столько нежности и ласки. Неземная, осветившая мне весь мрак моей суровой жизни. Если б я был Гомером, я написал бы Серафиаду и воспел бы вас героически, о, несравненный. Освещаю вам стихи. Скажи мне нет, и я исчезну, погасну в мраке дней моих. Скажи мне да, и бросься в бездну. Умру, как раб у ног твоих. Ну что вы, господа, я не в голосе сегодня. Царица души моей, умоляю, ответьте мне, в ваших руках моя участь. Ишь ты! Ух ты! Ой, красота-то! Эй, Баринок, не желаете взглянуть? Да он ничего этого не знает. Мерсис. Не оборачивайтесь, нас знают. Прошу вас, подходите. Это вы бросили мне письмо? Я вам отвечу, куда писать. Положите, пожалуйста, ответ в столбик нашего забора под рябиной. Ну, не век же тебе в девках сидеть. Можно? Войдите. Тетка приехала. Замуж меня проворит. За Степана, кучера нашего. А ты... Ты не выходишь за него, Паша? Паша... Как хорошо с тобой, Чумовая. Кого люблю, мальчика совсем. Ох, я глупая, ужас, счастливая. Не надо этого. Паша. Ей-богу, миленький. Паша. Серафима!
Боже, как вы меня испугали. Отчаянный скандал, если нас застанут. Я сам не знаю. Я вас безумный, я вас обожаю. Ради бога, тише. Люблю я как ошибление от вас. Это в последний раз. Я вам написала все. И кончимте. Я вас целую. Вот, дорогая. Вот. Богиня. А вот еще. Самые жгучие. О, боже мой, что я делаю? Как это глупо. Идеальное существо. На нее я готов испустить последний вздох подошвы ее ног. А если она сама придет к тебе ночью с распущенными волосами? Неужели сама женщина может прийти к мужчине? Это бывает часто. Идеология. Ты не понимаешь. Я хочу смотреть на женщину духовно, поднимать до себя. Да врешь ты все. Брось. Ты просто в душе мечтаешь, знаю о чем. Ты просто скотина! Да ну ты в самом деле проходом пойдешь. Сахарная, что ли? Рассыпешься. Пусти, говорю! Пусти, угол страшный! Ах вы! Похабники! Ну что ты встреваешь? Глупый, мы тебе с ней не мешаем. Останется. Да как ты смеешь? Я гадостями не занимаюсь. Эх, мальчик, вы еще в какие дела встреваетесь? Что это вы меня срамите? Я срамлю? Что я не видела, как вы через забор-то целовались. Нашли кого последнюю шлюху. Не смей оскорблять ее. Нате вот! Ничего мне вашего не надо. Паша, голубушка, что? Ох, не трожьте, не могу, закричу сейчас. Милый сумасшедший поэт. Я многое должна вам сказать. Я знаю, наше свидание ничем не кончится. Вы так юны. А я уже слишком много пережила. Мне уже 25 лет. Мне суждено вертеться в самой грубой действительности среди пошлых людей, которые не понимают, что душа женщины очень тонкий и хрупкий струн. Просто... мне нужно освежить душу и сердце. Словом, приходите в церковь. Я буду там. Целую ваши глаза. Ваши.
Ромку знаю. Как черт здоровый. Он тебе покажет. Левым флангом заходи. Ворота мы удави. Ори, махай. Как черт здоровый. Ой, не дай. А ну пусти. Я его один приведу. Я умею. Да он же тебя на рога посудит. Молись за меня Богу. Червонец ставлю, если возьмет. Пропорит его быть. Сотню ставлю. Я этого бычара знаю. Нет. А я с ней пуху знаю. Он его шипом напугает. Шип у него, как бояться. Червонец. Серафима Константиновна! Серафима! Я так хочу! Серафима! Говорите, говорите же! Я так мечтал, что встреча таинственная и обыкновенная! Что с вами? Ну что же вы такой смирный? А в стихах, в письмах такой смелый! Я вас нашел идеал! Ваш голос, ваши движения, ваши волосы, ваши глаза! Дайте мне ваши глаза. Успейте, это будет там. Скорее, скорее. Идемте, где соловьи. Дальше, дальше. Мой. Мой чистый. Мой невинный, мой. А я такая грешная. Какой же ты. Дай скорее твои губы. Класс. Какой у вас класс. Ты увидел мое несчастье. Ах, Тонечка, теперь ты не станешь меня любить. И сердце молнией пронзило твой образ, как небес цветок. Меня ты взором поразила, о, урони хусток. Воспаление мозга очень слабо. Боже, милостивый, только бы жил, только бы жил, уйду, Господи, уйду, только бы жил, только бы жил, Господи. Милый, милый. Тонечка. Совсем сквознюшечка стали. Паша. Нельзя. Милый, нельзя говорить. Ласточка ты моя залетная. Слава Богу, теперь будете жить долго. Будете меня вспоминать. Паша? Пропала наша Пашуха. В монашке постриглась. Это она за вас Господу обещалась. Уйду и уйду, если жив будет. Вот и ушла. Ой, Господь. Пашу я больше не видел никогда. Я рыдал в подушку, я оплакивал свою любовь, первую радость жизни, первую, самую чистую, мою любовь.